Дорогие братья и сестры, это стихотворение, оно будет небольшим отголоском к проповеди брата Виталика, для того, чтобы понять чью-то боль, поддержать, проявить какое-то участие. Мы все говорим слова. Мы должны позвонить, мы должны спросить, мы должны утешить, мы должны проявлять вот этот контакт. Какие наши слова? Даже если мы не говорим очень много в своей жизни, но не всегда наши слова могут принести для кого-то утешение, ободрение и все это остальное, то, чего бы хотел видеть в нас Господь. Вот и корабли, как невелики они, и как не сильными ветрами носятся, небольшим рулем направляются, куда хочет кормчий. Так и язык, небольшой член, но много делает. Посмотри, небольшой огонь, как много веществ зажигает. Как часто, бросая на ветер слова, мы диву даемся, откуда молва, где взялся огонь, охвативший сердца. Вражда разгорелась, и нет ей конца. А кто-то раздуть ее больше спешит, и тщетны старания вражду потушить. Пылает она, как в пожаре лесном, сжигая дотла наш душевный покой. И там, где был мир, что послал нам Христос, лишь пепел, холодный и мокрый от слез. И грех незаметно вновь многих пленил, и тех, кто злословил, и кто не простил. И вот заползает в сердца наши страх, и бьемся мы в тонких, но крепких сетях, и молимся Богу, чтоб Он нам помог. Но как нас спасет от лукавого Бог? Еще не утихла худая молва, мы ж снова на ветер бросаем слова. О, будем на страже безудержных слов. Язык, помни, неудержимое зло. Не избежать в многословье греха. И чтоб не случилось меж нами беда, прошу, друг мой, помни об этом всегда. И не забывай никогда об одном, что спичкой одной можно сжечь целый дом, что словом одним, если злом напоить, легко можно ранить, порой и убить. И этим же словом поднять, укрепить и радость надежды душе подарить нас учит святое учение Христа, избыток от сердца, слова на устах. И одновременно поток ключевой не поет нас горькой и сладкой водой. Плотское начало в себе не таи, раскайся пред Богом и перед людьми во всех согрешениях своих и грехах, во всех помышлениях, словах и делах. Отныне пусть в жизни твоей и моей всегда будет виден Иисус Назарей. Ему, подражая, мы крест свой возьмем. На этом кресте все плотское распнем. Умрем для греха, пусть голгофская кровь наш дух оживит, чтоб воскресли мы вновь для праведной жизни во славу Творца, для вечности, что не имеет конца, чтоб ближних своих
нам любить как себя, всем сердцем прощая, обид не тая, чтоб наша молитва была за врагов, чтоб сеяли мы благодать и любовь. Мы сами бессильны, Дух Божий Святой победу нам даст одержать над собой, чтоб мы, обновленные в мире, смогли быть светом Христовым, быть солью земли, чтоб новое сердце нам Бог подарил и чистый источник в душе сотворил, чтоб лились струей от избытка всегда живые слова, как живая вода, чтоб жаждущим истины наши уста могли проповедовать имя Христа. Слава Господу! Аминь.